Ну, господа, разобрал кофеварку, потому что причина разборки из конечного отверстия вода не шла. Там проходила, видно, по трубкам все. Шла, засасывала, но не выходила в чашку. Разобрал его, вот такое, короче, состояние. Это, наверное, около года использования, чуть меньше, буквально 10 месяцев использования. Это вода с большим содержанием железа. Фильтр обычный ниточный стоит. Вот такая вот хрень, накипь. Ну, я склоняюсь к мысли, что, скорее всего, тут забито это отверстие выходное, как забито, закоксовано этими железом. Это, знаете, как накипь в чайнике. Вот, походу, это оно. Эту часть сейчас я пойду мыть. Тут, вот, видите, пытался отверткой выкрутить, вот, потому что, я уверен, крепится оно таким способом, только это винт однозначно. Но, видите, как его, я его еще зафигачил, потом надо будет чуть сделать красивее. Вот, он или там закоксованный, или на что-то посажен, на какую-то смесь, знаете, как в стиралках, там на пасту специальную затвердевающую садят. Вот, но не откручивается, просто прочистил здесь иголкой отверстие, иголкой прочистил здесь по кругу. Сейчас попробуем, ну, сейчас пойду его помою. Вот этот бачок надо будет помыть, видите, вот выходное отверстие для воды, оно закоксованное, может быть причина здесь, а может и нет. Да, так и есть, этот канал, вот, этот подачу в эту чашу, там где уже она поступает на кофе, вот, он был полностью, вот это отверстие полностью было забито. Вот, я его вычистил иглой, шилом, вот, ватными палочками всякими, вот столько ушло. Говна мне было очень достаточно много. Так почистил маленькой щеткой по металлу, может, можно было и лучше, но на камеру оно, конечно, тут смотрится как-то ужасно. Ну, вживую так, более-менее, не знаю, чем его лучше вычистить. Может, в колу замешивать. Ну, будет достаточно, если его прочищать, наверное, раз в год. Так, по сборке, разборке я, наверное, в процессе еще какие моменты буду говорить, уже показывать. Тут ничего особо сложного нету. Значит, вот это отверстие будете чистить. Тут, конечно, лучше мелкий-мелкий шомпол. Было вообще четко, потому что долго я его шилом очищал. Вот из этого места могут выпасть две прокладочки такие резиновые. Вот одна, вторая. Поэтому, если вдруг найдете их, знаете, они отсюда, две подряд там стоят. Вот так, погнали собирать. Дальше шланги у нас подсоединяются вот такими вот зажимами. Тоже ничего особо сложного при разборе. Я второй не отсоединял уже, хотя можно было отсоединить и пойти его там под водой помыть, но я не захотел особо. Почему? Потому что здесь у нас клеммы надеваются, и, блин, это потом надо было сушить, все вынимать, поэтому вполне достаточно все нормально прочистил. Значит, один шланг отсоединяем только, в принципе, и подсоединяем тоже один. Конечно, если вы хотите все по пути проверить, то по пути отсоединяйте и проверяйте каждое отверстие. Две прокладочки, достаньте их оттуда, если вдруг там осталась одна, например, оденьте изначально на шланг, потом вставляйте, вот, потому что так будет удобнее намного. И зажимчики, вот эти скобы, вот эти два конца, которые вы надели, потом еще поджимайте их инструментом, вот, для того, чтобы они зафиксировались, потому что не после того, как вышли эти скобы, они ходят уже, ну, легенько туда-сюда, дабы чтобы не выпало, подожмите эти два. Так, поставил эту часть, эту колбу, в которой кофе было. Какой моментик, я рекомендовал бы сначала снять, естественно, землю открутить, потом вот эту часть открутить, вот у нас тут раз, два ее держит, и там третий болт, снять ее, перевернуть и тогда откручивать уже вот эти болты, потому что в ней накопилась вода, то есть сюда она поступила, а из нее не вылилась. И когда я раскрутил сначала эти болты, снял, и отсюда хлынула вода, вот которая, ну, хлынула, как хлынула, достаточно. Вот она протекла вот по всем вот этим вот пазам. Я ее выбирал, вымачивал для того, чтобы не оставалось. Это и время, и канитель ненужная. Да, еще момент, вот эти болты, они фиксируются туго и жестко. Вот поэтому откручивайте их смело, ничего не бойтесь. Просто они жестко закручены, туго. И все клеммы, они тоже насажены очень, ну, плотно. И тоже не бойтесь, снимайте их под это, отверточкой можно помочь себе. Потому что рукой тянуть, ну, кажется, сейчас оторвешь все это дело. Но все нормально, можно снимать смело. Все клеммы, все винты я, в принципе, фиксировал на видеокамеру, где какой расположен, как по очередности какой снимал, дабы потом не было никаких неприятных ощущений при сборке.
перед тем, как одевать клеммы, поджимайте их, потому что они надеваются слишком легко по сравнению с тем, как снимались. Сейчас посмотрим, вода нагрелась. Я только что, в принципе, включал, не буду обманывать, проверял. Вот, поэтому она чуть подкапывает. Емкость эту вместе для кофе не ставил, поэтому сразу отсюда будет. Не пейте кофе, пейте лучше чай с медом. Обязательно из луговых трав. Всем спасибо.